Брати и сестры, я принес мир вам. Самое главное. Самое главное. Стихотворение скажу. Эти фразы вынесла из память, сколыхнувшая волна. Интервью с Марчелом а какой быть женщина должна? Убежденно говорил маэстро Речный ласка, как тихая река, я ценю мужчин, равно и женщин, возрастом не ниже сорока. Юность броска и дерзка, и смела, молодость красива, вся в цветах, но полна особым шаром зрелость, словно осень спеющих плода. По весне, кто знает, что там будет ветки в бело розовом цвету, 40 состоявшиеся люди, 40 лет определенный путь. Сколыхнулась память эпизодом настроение телеинтервью. Не по, -светским, по другим каналам я тебе на жизнь свою смотрю. Промелькнули годы как внувения, волосы все больше седина. 40 лет другое измерение как для сердца, так и для ума. Сорок лет не юношество пелкость, безучетность и шагов, и чувств. Сорок понимаются ошибки, что купились на душе, как груз. Сорок лет подводятся итоги, что достиг, а что лишь миражи. Сорок можно поправлять дороги не чужой, а собственной души. И в ответ на многие вопросы к нам приходит как бы сам с собой. Сорок лет совсем другие слезы. В 40 даже боль, другая боль, озаряя все особым светом и особым э, радость и теплом. Сорок лет и в правду бабе лето. Благодатный миг перед концом. 40 лет другое понимание ценностей житейских и утрат, сорок, покаяния, покаяние, не как десять, двадцать лет назад, и не так, как в старости бессильной, где уж нету ясности ума, сорок, можно поправлять светильник, чтобы жизнь не поглотила тьма. Осознал свое предназначение, что конец за правду не конец, 40 благо обрести спасением, то, что предназначил нам Творец. Благо жизнь, как чистую страницу, по любви Спасителя начать. Благо крылья обрести, как птицы, чтобы ими к небесам взлетать. Чтобы успеть еще не с бурянами нам пристать пред Господа с плодом. А пристать пред Господа пледами, когда время будет дать отчет, Человек не знает, что осталось на вселенских и его часах. Господи, а я, а я состоялась не в глазах твоих, а в твоих глазах. Дни мои сегодня бабе лето. Свет ослабли, дивное тепло. Я тебя благодарю за это и за все, что будет и прошло. В сорок лет любовь совсем другая. За нее тебя благодарю, потому перед тобой склоняюсь, что люблю тебя, Господь, люблю. Слава Господу! А -а -а -а.